Родина на сердце, в душе. Родину любят не за то, что она велика, а за то, что она своя. Слово «отечество» такого же корня, что и слово «отец». Отчизна, отчий дом, отчий край. Любовь к своей родине, своему отечеству поднимала людей на подвиги. Много героев погибло, защищая свою отчизну. Их имена стали для нас символом мужества и чести. Защищать родину значит отстаивать весь свой род во всей ее истории. Только та страна сильна, которая чтит свои традиции, знает свою историю. Мы защищаем нашу родину в мирное время. Как? Работаем для нашей страны, создаем крепкие семьи, относимся к нашей родине как к своему дому. Это отношение выражается даже в мелочах. Даже в том, чтобы не мусорить в парке, к уважению к старшему поколению, к своим родителям, к культуре. Лучшее средство привить детям любовь к отечеству состоит в том, чтобы эта любовь была у отца. Мы любим все то, что окружает нас с детства. Родителей, друзей, школу, родной город, леса и поля, родные лица и голоса, без которых бы наша жизнь потеряла бы всякий смысл. Это живет в каждом сердце. Принимать близко к сердцу радости и горести отечества способен лишь тот, кто способен разделить радости и горести отдельного человека. Как же я могу защитить свою родину? Я же школьник. В первую очередь мы должны помнить и чтить подвиг наших предков, которые с оружием в руках стояли на защите нашей отчизны. Принимая активную жизненную позицию, участвуя в разных конкурсах, соревнованиях, олимпиадах, я тоже защищаю свою родину, но только по-своему.